Мы приехали в лес на пикник. А что мы будем делать в лесу? Делать костер, Зачем нам костер? чтобы мясо на нем жарить. Да, мы будем сегодня жарить мясо. Да. Вот мы с папой сделали такой костер. А что, как вы его сделали, Богдан? Здесь дрова и папа поджег. Поджег, и получился такой костер. Отходи оттуда, оно ж дымит. Вот такой большой костер у нас. Вот эту палку мы оставляем. Для чего она тебе нужна? Если будет где-то вот на траве, нужно этой палкой бить. Кто будет на траве? Ну, огонь. А, ну правильно. Она пока нигде нету. Проверил, да? Да. Отлично. Вот, ты палки насобирал? Да. Молодец. Папа дал. Папа насобирал? Ай, дал, чтобы ты принес? Да. Молодцы. Папа еще собирает? Да. Надо много, чтобы было. А ты куда пошел? Палки ломать. Как? Ну покажи, как ты будешь ее ломать. Засовываешь. Ничего себе. Ого, класс! И сломал. Ха-ха. Покажи, 2 палки получилось, да? Да. Как круто. Вот я еще принес дрова. Угу. Красавчик. Папа сказал, что это так много дров нужно, чтобы было много угля. У нас же много мяса, да? Да. Так, мы же выбрали Туши. Травку туши. Давай, бегом, точно. Ты же говорил, что нужно тушить. Вон. Тапок потерял. Да. Ты ответственный за пожарную безопасность. Давай, давай, быстренько. Молодец. Ого, там палка. Нужно называть. Сломалась, да? Нужна новая палка. Давай еще туши там. Аккуратно. Что, можно эти 2 палки бросать? Не нужны. Молодец. Придумали такую игру, кто громче крикнет. Давай, кричи. Ничего себе, теперь папа. Ого! А теперь буду кричать я, держи. Богдан, давай. Теперь папа. А ну ты так можешь сделать, как папа сделал? Сюда, выше нужно бить. По груди. Да, да. Громче, на всю силу. Молодец! Нравится тебе? Да, Классно кричать, правда? да. Ребята взяли с собой мяч и играют в суперфутбол. Вот как у нас жарится мясо. Свинка и курица. Да, курица у нас вот в решетке, а свитка на шампурах, да? Такой вкусненько будет. Папа наш мариновал. Как много дыма. Мясо уже готово. Мы не будем кушать, потому что сейчас ночь. Будем дома кушать. Да, поедем домой. Да. Мы уже пришли из леса домой. Сейчас будем пробовать шашлык. Куриный сначала, да? Ты хочешь попробовать? Это вот, Это что такое? Это же огурец. да. Ну как, нравится огурчик? Угу. Ну, ты огурцы любишь. Пробуй уже мясо. Давай свинину. Ну, дегустатор-то наш. Вкусно. Вкусно, да? Угу. Давай еще курочку попробуй, скажи, как она тебе.
Папа молодец, да? Как вкусненько приготовил. Папа у нас любит шашлыки. Давай курочку. А курочка как тебе? Вкусно. Вкусный, да? Да. Вот шашлычок у нас вкусненький. Да. А что понравилось больше, свинка или курочка? Богдан, Курочка. курочка, да? Да. Вкуснее. Да. Всем пока. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки. Пока.